Привет, дорогие друзья, с вами Данил. Сегодня у нас получается воскресенье. Как-то погодка с самого утра не задалась. Ну, сейчас я тут еще маленько приболел как-то. И в поход так все-таки не пошел, но планировалось. Сейчас вот вышел за дом. Сейчас так сделаем такую маленькую готовочку. Пожарим сосиски двумя способами. Пожарим сосиску в фольге. Я дома уже завернул фольгу. И просто пожарим на шпажке. Ну так покушаем, побудем на свежем воздухе, да пойдем домой греться. Потому что уже у нас морозы, минус 7, наверное, уже где-то 8 так. Ну для моей области, так, скажем так, южный городок, это уже морозы. Ух, так, все, начинаем. Вот, дорогие друзья, я начну жарить одну сосиску. Просто уже так это подмерз. Наш маленько так ее подогрею на костре и слушаю. Вот, дорогие друзья, все, я подогрел ее. Сейчас будем кушать. Все, друзья, теперь беру вот нашу сосиску, так вот, такая вот она у меня в фольге. Сейчас нашу палочку маленько так вот сейчас припорошим снежком, чтобы огня не было сильного.
Вот. Сюда помещаем сосиску нашу. И вот накрываем так вот угольками маленько. Дым. Сосиска вот наша все уже готова. Но если хоть и не готова, то она все уже тепленькая, можно будет ее скушать. Так, забираем ее вот сюда, пусть маленько остывает. Вот наша картошка, прям так она уже маленько тут в костре. Не на углях готовится, а на костре. Но я думаю, ну сейчас я тоже думаю, попробуем. Так, вот так ее закрываю угольками. Так, и пробуем нашу сосиску. Ай, горячая. Вот. Наша сосиска, так, раскрываем. Это, кажется, она все-таки, нет, но она теплая. Так, фольга, вот чуть я ее обернул хорошо. Вот такая у нас красота получилась. Нет, друзья, она должна очень аппетитная получилась на костре, горячая. Вот она. Так, ну сейчас мы ее, конечно же, попробуем. Вот, друзья, все уже так маленько снова на улице я подкрепился. Всем спасибо за просмотр. До скорых встреч. Пока-пока. Деревня! Love is you.